Протягиваем выпуск. Перемахчи только разом. Убрать без алкоголизации на обращении объяднались медики, милиция и УЛАДА. Рассказывает Катярина Страха. Одинокая уластная неулаткованность у житей вось по словам специалистов – основная причина алкоголизма. 52-го года Уладимир на улику областным наркологическим диспансером уже 19 годов. Стать на шлях в управлении он так и не сдолил. Просто жизнь не получилась у меня всего иначе. Иногда выпиваю. Как говорится, выпьешь, вроде ничего становится. Но не особо то с каждым годом все больше же Брешчины покутают от алкогольной залежности. Сегодня на улику областным наркодиспансеры находятся 29 тысяч человек. З их больше за 7 тысяч брастовчане. На 5 мужчин-алкоголиков приходится одна женщина. Частей за все злоуживают горячильными напоями представники рабочих профессий во взрослых от 20 до 55 годов. Как правило, у поле специалистов у этой люди трапляют не одразу, а на достатково серьезных стадиях хворобы. Есть разные пути для разрешения этой ситуации, которые рассматриваются в государственной программе национальных действий по определению пьянства и алкоголизма, ограничивается количество точек продажи алкоголя, поднимается цена на крепкий алкоголь, ну и доступность его для определенного контингента тоже уменьшается. Вот это реальные факторы снижение продажи алкоголя. Вот только таким образом можно реально думать, что ну, понизится уровень пьянства. А где пьянство, там и алкоголизм. погода тому на региона рассказывали о проблемах у семьи брестской что? пенсионерки Марии Остапчук, яку регулярно погрожал унук алкоголик. Сегодня, дякуючи суместным намаганиям медиков, милиции и улады, 28-годовый брестовчанин осуджены за погрозу забойства. И он будет накирован у лечебно-працонной профилакторий. На территории нашего района проходят профилактические мероприятия с 5 по 15 мая по профилактике преступлений и правонарушений в отношении пожилых и престарелых граждан. Естественно, не секрет, что многие граждане преклонного возраста проживают с лицами, злоупотребляющими спиртными напитками. Это дети, внуки, которые совершают в отношении этих граждан преступления и правонарушения. Сегодня только на территории Ленинского района Бреста проживают 300 человек, которые злоуживают алкоголем. Не многие из них собрать волю у кулак и самостоятельно вернуться до нормального життя. Усё тому, что кроме намагания у специалистов, тут необходимо ожидание самого человека. А в 2015 году в Беларуси махчима уступить у силу новый закон, сводно за яким продаж алкогольных напоев особом во до 21 года будет заборонен. Катерина Страха, Александр Сивицкий, областные новины, Брест.